Тигла, мне холодно. Вон, смотри, детишки. Или мама. Смотри, как бедненькие. Упали. Или. О, вот кто с коляской. Сейчас коляска улетит. Да, мама? Угу. В теплые края. С ребенком. Я не поняла, это папа или мама? Ужас, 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 Ужас! кошмар. Кошмар. Просто. Офигеть! Аж через окно дует. Ужас, кошмар. Ну куда вы идете? Сидите дома.